Так, подкинул им голуба. А они прямо вот на солнце, зараза, залазят, это не смогу снимать. Прямо на солнце вот тут вот где-то. Вот они. Но надо подождать, чтобы они вылезли. Короче, один он уже на пол горы где-то как залез. Вообще не знаю, кто это, или красный, или рыжий. Вот я сейчас еще 3 штуки кинул снизу. Там на солнце. Я даже и не видел, что он там стоит. Вот сейчас тройку эту кинул. Смотрю, там на пол горы еще. Сейчас вот северней. Ой, западней задул ветер. Он на вот той туче. Сейчас вот эти будут садиться, я вот сниму. Кто там стоит? Наверное, рябохвостенький какой-то молодой. Видишь, какой ветер рваный. Блин, я не видишь. Где-то он стоит. Сейчас попробуем его. Так, где-то вот здесь он. Кто там залез, блин. Очень высоко. Так, эти что, садятся? Эти сели, а тот там залез, блин. Так. Ух и ветер, гля. А тот вон стоит, прямо за вот этим, вот ровно за вот этим голубенком. Блин, вообще конкретно заполз, а. Так, вот солнце, как раз вот тут вот где-то. Да, я его не подтянул. Короче, вот так буду снимать, сам туда не полезу. Он стоит там. Как раз за вот этими 3, блин. Прямо вот тут вот где-то. Сейчас бы если приблизить его. Ну, как его приблизить? Солнце. Вот тут где-то. Да ни хрена я не вижу. Вот такой ветер неудобный сегодня, ребята. Вот просто неудобный ветер. И вроде погода такая неплохая, блин. Сейчас того поймаю. Там где-то тучка беленькая какая-то. Ну вот так вот я увижу тут где-то. Блин, так не могу найти. Так, кинул еще красных. Ой-ой-ой, как они, гля, как дернулись. Чего, гля, что туда провода что ли пойдут? Да ё-моё. Ну тут вроде как чуть спускается. Где он? Вот он стоит. В проводах. Вот он уже низенько. Так, вот он спускается, вон он. Ух ты, гля, ветер как. Блин, ну как же снимать на солнце-то? Вон спускается какой-то молодой. Вот это, блин, полетик сегодня у него. Сейчас этого еще подкинем рыжего. Он как раз спускается. О, рыжего первый раз шпыльнул туда, прям на солнце. Мяу. Так, ребята, все, всем привет. Я не хочу так снимать. Лучше еще там кое-что подкину. Потому что это такая фигня на солнце снимать.